Ну, здравствуйте, уважаемые друзья! Я рад приветствовать вас и Максимка тоже на своем канале «Выживание по жизни». И сегодня мы вот такую бухту 2 километра 300 метров тащим провода оптоволоконного на супер старых санях. Все, можно? С помощью экскаватора. Ну, понятно. Я невкусный, я точно говорю. Хочу, друзья, порекомендовать вам замечательный магазин для поисковиков и кладоискателей. В этом магазине огромный ассортимент фирменной продукции, официальная гарантия. За годы работы магазин получил 1000 положительных отзывов от довольных покупателей. Я и сам являюсь неоднократным клиентом этого магазина. Для поисковых отрядов действуют специальные условия. Назови промокод «Выживание по жизни», и ты получишь скидку или бонусы при покупке металлоискателя. В городе Подольске есть магазин розничной торговли. Ссылку на магазин ты найдешь в описании.
Все вперед и вперед! Рота прет, наша прет! Напишите письмецо! Всего хорошего! Ну да. Потому что под лэпкой находится, а то суют мне. Да, к сожалению, эти все березки все равно будут спиливаться, потому что будут чистить просеку, потому что здесь идет лэп. Потом доверяй другу, друзья. Вот такая вообще, как бык нассал.
Уже неделю в лесу живем. Объект, как и обычно, я готов сказать, что он сложный. Каждый объект по-своему сложный на самом деле. Где-то жара мешает очень сильно. Где-то холод, где-то дождь, где-то кусты, где-то трава, где-то сухая глина. Так что вот, друзья. Очень даже вкусно, горяченький. Блин. Макс, глубоко уходишь. Яма синяя. Не знаешь такую, Максим? Был, как там? Так, сползает вроде, Макс. Идет продолжение выполнения заказа, уважаемые друзья. У нас зима, у нас траншея, у нас трудности, сложности, но мы с Максимом улыбаемся прям в лицо сложностям и трудностям. Мы настоящие мужчины.